11.00 в Украине. Вы смотрите новости на БТБ. Здравствуйте. Нарушение режима прекращения огня на Донбассе обсудили президент Украины Петр Порошенко и канцлер Германии Ангела Меркель в ходе телефонного разговора. Об этом сообщает пресс-служба главы государства. Стороны согласились приложить дальнейшие усилия для мирного урегулирования ситуации. Ангела Меркель поддержала принятие закона об амнистии, закона, который предусматривает особый статус для некоторых районов Донецкой и Луганской областей. Лидеры Украины и Германии также обсудили возможное продолжение международных переговоров в нормандском формате. Из плена незаконных вооруженных формирований, действующих на востоке Украины, накануне освобождены еще 73 военнослужащих. Об этом сообщил президент Петр Порошенко. По его словам, всего за неделю освободили более 200 наших солдат. Их состояние медики оценивают как удовлетворительное. В основном осколочные ранения нижней конечности. Раны не ухожены, не перевязаны, не обработаны. Так что предстоит долгое лечение. Общее состояние удовлетворительное физическое. Да эмоционально не подавлены. Всего боевики на Донбассе удерживают 853 украинца. Еще 408 считаются пропавшими без вести, сообщили в Центре освобождения пленных. Среди них не только военные, но и гражданские лица. Страны НАТО начали поставки вооружений Украине. Об этом сообщил министр обороны Валерий Гелите. Какие именно страны и какое оружие направили, министр не уточнил. Однако намекнул на ракетные системы, которые позволяют наносить почти мгновенный ответный удар. На вопрос о восстановлении ядерного статуса Украины ответил, что в повестке дня его нет. По словам главы оборонного ведомства, западное оружие нужно, чтобы отразить российскую агрессию, поскольку на стороне террориста воюют половиной тысячи профессиональных российских военных и еще 25 тысяч находятся возле наших границ. За три дня Путин хотел пройти с фейерверком по Донецкой и Луганской области. Судя по их картам, которые мы забрали, за три дня они должны были полностью захватить Донецкую и Луганскую области. Поэтому у нас были тяжелые бои и большие потери. Но примите во внимание, что это остановило Путина. Во Львовской области стартуют международные учения «Быстрый трезубец». В них примут участие около 1200 военнослужащих из 15 стран, включая Украину, Канаду, Германию, Великобританию, Польшу, Латвию, США и другие. Американская сторона планирует отправить 200 военных. В целом, во время проведения маневров будет использоваться почти 700 единиц оружия и более 50 боевых машин. Руководство учения призвало жителей не посещать местность возле Яворевского полигона и соблюдать правила движения при появлении на дороге дорогах военных автоколонн. Так называемые выборы, которые Россия устроила во время на оккупированном Крыму, являются незаконными. А их результаты с юридически правовой точки зрения не будут иметь никаких последствий для нынешнего статуса полуострова. С таким заявлением выступил МИД Украины. Крым и Севастополь были, есть и будут неотъемлемой частью суверенного украинского государства. Дипломаты призвали международное сообщество осудить проведение России нелегитимного голосования в автономии. Напомним, что в воскресенье россияне избирали региональные органы власти. Голосование было проведено и в аннексированном Крыму. Явка избирателей составила менее 50%. Крымские татары проигнорировали нелегитимные выборы. Кроме того, жители полуострова, протестуя против незаконных действий, массово портили бюллетени. На фото, выложенных в соцсетях, видно, что крымчане рисовали трезу, писали слава Украине, Путин верни Крым на место и другие проукраинские лозунги. В зоне боевых действий на Донбассе сохраняется напряженная ситуация. Боевики за выходные не менее 40 раз обстреляли позиции блокпоста украинских подразделений. Об этом сообщил руководитель Центра военно-политических исследований Дмитрий Тымчук. Наиболее активно террористы действуют в районах Донецка, Луганска, Дебальцева, Попасной. Напряженная ситуация сохраняется и в Мариуполе. Наемники продолжают обстреливать не только позиции украинских силовиков, но и гражданские объекты. В первую очередь дома мирных жителей. Открывали боевики огонь и по регулярным подразделениям российской армии. Так в районе Дубальцева террористы с артиллерией обстреляли диверсионно-разведывательную группу российских войск. Боевики продолжают нарушать режим прекращения огня и атаковать украинских военных и мирное население. Ситуация в Донецке остается напряженной. Звуки залпов слышны с утра в Ленинском и Кировском районах. Накануне городская власть ситуацию в Донецке назвала критической из-за непрекращающихся обстрелов. Есть жертвы и пострадавшие среди мирных жителей. Их число уточняется. В городе много разрушенных домов и объектов инфраструктуры. Около шести часов вечера Начались, начался обстрел. Мы были в доме. На нас упала крыша. В результате нас забрали в больницу. Дома больше нет. Мы все надеялись за перемирие, но где оно то перемирие? У меня на стороне. улице уже второй дом горит за эту неделю. Второй дом, мой дом, через два дома. Я шла сейчас Честно. под этими, под пулями, оттуда, понимаете? С песок стреляют, с этой стороны стреляют, какого стрелять? Поэтому днем, днем, когда народ, когда народ ходит. Напомним, накануне под Донецком террористы также обстреляли из минометов группу наблюдателей ОБСЕ. Возле их машины разорвалось 19 минометных снарядов. Никто не пострадал, но осколки изрешетили автомобиль. Мариуполь уже третью неделю живет в постоянном напряжении, готовится держать оборону в случае возможного штурма. Местные жители сообщают, что в соседний Новозовск террористы перебросили множество боевиков и военной техники. Однако взять украинский порт российским наемникам будет сложно. Возле Мариуполя возвели немало оборонных сооружений, а подступы города охраняют украинские войска. Добровольческий батальон «Азов» получил тяжелую технику, создается партизанское движение для отражения атаки вражеских войск. В школах и учреждениях периодически проводят учения на случай эвакуации при обстрелах противника. Также в Мариуполе сотрудники службы безопасности Украины задержали членов диверсионной группы, которые готовили теракты в городе. Об этом сообщает пресс-центр СБУ. Один из задержанных гражданин России, двое других Украины. Злоумышленники планировали диверсии на стратегических объектах Мариуполя, чтобы дестабилизировать ситуацию и распространить панику среди населения. Во время захвата у них изъяли четыре автомата, большое количество боеприпасов, четыре огнемета «Шмель», три гранатомета, две мины со взрывателями. Продолжаются оперативно-следственные действия, обыски и допросы. Устанавливаются сообщники, заявляют в СБУ. Сегодня в военных госпиталях страны находятся более тысячи раненых участников АТО. Многие из них получили серьезные увечья и впоследствии утратили конечности. Волонтеры собирают деньги на их протезирование за границей. Но отечественные специалисты готовы и сами сделать качественные протезы для украинских героев. Сегодня в Украине есть все ресурсы, необходимые для протезирования. А это десятки цехов и заводов, которые готовы обеспечить пострадавших героев качественными протезами. Работники одной из столичных протезных мастерских отмечают, спешить протезироваться за границей не стоит, поскольку это большие затраты и не меньший риск. Ехать за рубеж нет смысла, это пустая трата времени и денег, поскольку после протезирования нужно гарантийное и после гарантийного обслуживания. И, соответственно, даже в момент гарантийного обслуживания, извините, не наездишься за рубеж для того, чтобы что-то поменять или что-то там отрегулировать или устранить. Наши протезисты постоянно повышают квалификацию, перенимают опыт у своих иностранных коллег, внедряют современное оборудование и технологии. Пример – вот эта компьютерная программа. С ее помощью создают индивидуальные электронные миопротезы. Даже автоматически программа подбирает комплектующие, которые нужны для протезов. Полностью все выдает на экране. Задаешь параметры, длину культи, ампутации, объем пациента, левая и правая ампутация, и все полностью на компьютере, на мониторе вся комплектация, которая ему нужна. Да и материалы, которые используют наши специалисты, в основном заказывают за границей. Материалы и все остальное у нас непосредственно идет за границей, а работа только единственная, это у нас работа, наша работа. Так как мы все прошли сертификацию и, грубо говоря, учимся за границей, то есть в Германии, мы проходим определенные курсы. И работа с этими материалами нам проще. Сергей Николаевич поставил на ноги ни одного украинца. Сейчас доделывает протезы для своего 86-летнего пациента с ампутацией обоих бедер. Говорит, благодаря им инвалид будет жить обычной жизнью. Он сможет ходить, сидеть и даже подниматься по ступенькам. Сейчас идет завершающий этап, косметический, для того, чтобы протезы еще и на вид мало чем отличались от настоящих ног. Вот у нас есть протез... В начальной форме обработки косметического покрытия, вот сейчас он одет, это просто заготовка. Вот. А потом через определенное время протез нужно в машинном зале обработать косметическое покрытие, чтобы придать ему формы человеческой, так сказать, ноги. И он потом вот такой получается. Сегодня наши протезисты уже готовы принимать пострадавших бойцов. А главное – бесплатно. Все затраты правительство берет на себя. Так, на протезирование участников АТО из госбюджета дополнительно выделят 279 миллионов гривен. Но если кому-то понадобится действительно очень сложный протез, который не смогут сделать в Украине, то такого человека направят на протезирование за границу. Также за счет государства. Тамара Кононенко, Асана Минов, Даниэль Косаковский, БТБ. Переселенцев из Донбасса, пребывающих в Крым и ряд российских областей, будут перенаправлять в Сибирь на Дальний Восток и крайний север. Соответствующие рекомендации содержатся в постановлении правительства России. Таким образом, с помощью украинцев Москва будет поднимать депрессивные регионы и выравнивать этническое соотношение в дальних провинциях. Тем временем в Хабаровском крае уже вели режим чрезвычайной ситуации из-за наплыва беженцев из Донбасса. По официальным данным, на территорию региона прибыли более... 1300 украинцев. Спасибо, что вы с нами. Оставайтесь и далее. Скоро увидимся.